Всем хай, на связи Вафелька, и сегодня мы с вами поиграем в новое обновление в 99 ночей в лесу. Прошлое обновление, как по мне, было так себе. Так что теперь мы с вами будем на новом обновлении. Видео будет интересным, так что ставьте лайки, подписывайтесь на канал, ну и заваривайте себе чаек, кофеек на просмотр. Приятного просмотра, ну а мы начинаем. Ребята, до обновления остаются считанные секунды. Ну и поэтому я хочу вам напомнить, что у меня еще есть мой телеграм-канал, который называется Вафелька в сети. Обязательно переходите туда и подписывайтесь. Уведомления о новых видео как раз там. Ну и через 54 секунды у нас обновление. Я его очень-очень-очень долго ждала и думала, что же там выйдет. Но спойлеры я не смотрела, чтобы сохранить интригу. Поэтому пока папа динозаврик, сейчас у нас будет новое обновить пати. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ура! Новое пати! Новое пати! Ребята, будет проходить вечеринка по случаю обновления. Наконец-то мы дождались, так скажем. Честно, я всегда очень жду обновления, потому что мне не терпится узнать, что же такого нового в моей любимой игре. Вы автоматически возрождаетесь каждый новый день. Смешанные события и бесплатные драгоценные камни. Наконец-то мы получим с вами бесплатные драгоценности, которые я смогу обменять на тот класс, который я так хочу. Ура! Наконец-то берем чертежи. Сейчас будем все это украшать. Ну, я думаю, что все будет очень красиво. Ставим на место с тортиком. Фуршеты с тортиками. Ребят, подходим, едим. О, господи, мы еще костер не развили, а уже началась вот такая туса. За это я и люблю вечеринки в 99 ночей в лесу, потому что они очень атмосферные. Чел, это я дерево срубила. Ну ладно. Так, сейчас мы все равно будем есть, так что смысла запасаться кроликами и так далее нет, как я думаю. Все это спускаем туда. Оп, шляпка, взять. Смотрите, какая я теперь праздничная. Вместо моих ушек появился вот такой вот колокольчик. Ой, господи, какой колокольчик? Краки 4. What is your zone? Or... Я извиняюсь, что я читаю все это по-английски, просто мне легче это понимать, когда все на английском. Смотрите, как шарики трясутся, когда я мимо них иду. Господи, какая это красота. Красотень, красотень. Йоу. О, а ты чё? Решил нам испортить все. Пошел отсюда, пошел. Только настроение портит. Главное не допустить того, чтобы наш костер культисты забрали себе, потому что, ну, такую красоту отдавать жалко, ребята. Хоть и на каждом обновлении все постоянно одинаковое, ну, я имею в виду вечеринки, но все равно это очень приятно получить вот такой вот кайф в игре. Рубим деревьяца и отдаем их сюда. Костер. Я надеюсь, мы не будем умирать. Ребята, я обещаю, что видео не затянется слишком надолго, потому что такие вечеринки обычно проходят долго. Но будем надеяться, что все в этот раз будет нормально и вечеринка будет не такой долгой. Так, оп. Так, кроличья лапка. Ну, не знаю, стоит ли нам торговаться с торговцем.
Я не думаю, что это обязательство, но я все-таки хочу поторговаться. Куда вы убегаете, зайцы? Я хочу дружить. Только это вот выпало, вот только это. Ну давай, ну давай, ну давай. Видишь, у нас апдейт пати. Нет, как обычно, друзья. Надейся, надейся, а не надейся. Малыш был спасен. Теперь дни увеличиваются на 2. Вот это и хорошо. Малой, это случайно берега не попутал? На наш красивый фуршет все это. Супербол, суперболты, суперболты. Смотрите, что нам дали. О, господи, ребята, сейчас мы все это в верстак. Только попробуйте хоть что-то отправить в костер. Верстак. Взять админский мешок. Смотрите, какая имбуля. Смотрите, господи, как у нас теперь всего этого много. Торговец, иди ты знаешь куда со своей вот этой вот распродажей. У нас все тут есть, у нас все тут прекрасно есть. Сейчас мы тут застроимся. И все прекрасно сделаем. Сильные фонарики. Ну, блин, ну какая это все-таки халява получить все и сразу за один день, ребятки, за один день. Так, деревянные ворота нам не нужны, они портят эстетику. Биотопливный процессор скрафтим, чтобы наш красивый костер больше никогда не увядал. Так, и вот наше место. Я что-то пристроила вот этот процессор. И не знаю, где он. Ребятки, смотрите, какая это все-таки красота. О, нефтяной бочонок. Ну, это мы сохраним. Это нам пока не надо. Можно ходить лутаться. Этот нам ничего не сделает. Смотрите-ка. Ой, какая красота. Олень, ты, может, сагришься на меня? Я хочу на тебя фонариком посветить. Эти болтики нам теперь вообще не нужны. Может, ты на меня сагришься, а? Смотрите, я всю карту просто сразу освещаю. Всю карту сразу. Это идеально, ребята, идеальничку. Так, все хорошо. Мощные сундуки. Мощные сундуки упали с неба. Где они? Где они? Где они, мои сладенькие? Ой, как хорошо вдыхать этот запах богатой жизни с этими сундуками. Так, надо найти эти сундуки. Правда, все, что нужно у меня есть, но у меня нет админского топора. Какашка! Просто какая-то какашка. Ребят, я вам культиста привела. Хотите? Открывать. И что нам попадается? О, обломок и... Драгоценный обломок, это да, это, конечно, надо взять. Ну, вот этот вот. Тут какая-то... Это все? А, не взять. Зачем мне это кинжала? Вопрос. В культистов бросаться. О, смотрите, я кинжалами разбрасываюсь. Ну ладно, мне это добротно нравится. И это нам... Ой, а я голоден, да? Смотрите, как торт много хилит. Просто я обожаю эти торты.
Господи, ребята, смотрите, какой рай для людей. Просто все для людей, как говорится. Все для людей, для любимых, для людишечек, для наших красивых людей. Так, я думаю, то, что с этими сундуками я соберу прям все, что только возможно. Так, броня с шипами. Броня с шипами вторая мне не надо. О, господи, сколько у нас этих камней, ребятки. О, боже мой. Зачем нам все эти камни? У нас и так этих культовых самоцветов и всего этого. У нас и так всего навалом. Давайте просто строиться. Я не знаю, зачем нам вот эта вот штука. Ну, на всякий случай. Как говорится, пусть будет. Если уж халяву дали, то почему бы этой халявой не воспользоваться? Панель усиления заряда. Культисты, нам не нужны ваши эти штучки. У нас все есть, все мы апнули. Вампир, ведьма, стрелок, ночной ползун. Ребят, я извиняюсь. Мы все купили, все приобрели, телепорт приобрели. О, господи. Дай сюда телепорт поставим. Я не знаю, куда его ставить. У нас уже все есть, все свое, все красиво. Супер бревно. Сюда нам надо такое нам надо. Надеюсь, я не встречу тут какого-нибудь культиста. Нет? Там обычный сундук. Как говорится, зачем оно нам надо? Ужин со стейками. Ужин со стейками падает с неба. Господи, какая это роскошь есть по-богатому. Смотрите, какую тяпку мне дали. Я в смерть с косой. Идите сюда. Я надела класс вампир. У меня класс вампир. Слышали? Выкусили. Я получаю хпшки, получается, если я кого-то бью. Тем самым, видимо, я пью кровь этого человека. Типа лол. Пью кровь кроликов, часть 1. Как бы это зловеще не звучало, ребята. Но эта коса, это, конечно, просто имбулечка. Имбулечка лютая. Флейта взять. Это максимальная админская флейта. Флейта. Что-то у меня только не видно этой админской флейты. Ну, не знаю. Что нам с этими обломками делать, я тоже не знаю. Так, ну и мы здесь с вами. Ключевое, что мы делаем с вами, это ждем, что же будет интересного. Ребята, это Пипи-Киви. Я извиняюсь, что я так ностальгирую, но смотрите, кого я нашла. Птицы киви. У нас около дома... Подарок Валентина. Что так одним Валентина? Интересно, что же это подарок Валентина? Валентин, спасибо тебе за подарок. Валентин, спасибо тебе за подарок. Ребят, мы сейчас с любыми культистами справимся на раз-два. Я этими катанами их раскидаю просто как Джеки Чан. Ну, вы понимаете, с кем вы разговариваете. Вы хотя бы понимаете, на кого нападаете, а? Понимаете, на кого нападаете, алло.
Я тебя замочу быстрее, чем ты ко мне подойдешь. Слышь ты? Это те самые имбовые саженцы. Помните, мы когда снимали коллабы... А нет, это я на другой канал выкладывала. Короче, эти имбовые саженцы, они дают намного больше древесины, чем обычные деревья. Хоть и выглядят они как обычные деревья. А хотя, что я парюсь, зачем я их сажу? У нас и так целая куча. Красная роза. Я понимаю ваши намеки, ребята. Красная роза, вот все такое. Ой, ребят, господи, какая тут красота. Валентинистый костер и какой-то денежный костер. Смотрите, кто-то садит денежные дерева, у кого-то что-то денежное есть, а у нас денежный костер, а? Выкусили. Денежный костер у нас, денежный костер. Выкусили. Денежный костер, чтобы вы понимали. Ребята тут приручают пипи-киви. Смотрите, какая милота. О, это культиста. Можно культиста я приручу? Это мой. Нет? Ну ладно. Упустим пипи-киви. Админская флейта. То есть с одного этого и все? И все, и пипи-киви моя? Серьезно? Так, скоро у нас обновление пройдет. Ребята, я очень честно, искренне хочу кого-нибудь замочить. Смотрите, какие цветочки появились по карте. Ну вот прям приятно ходить. Приятно. Добротно так приятно ходить. Слушайте, я сейчас себе мало того, что еды нафармлю, так у меня все сейчас и будет. Смотрите, у меня появились чертежи, схема защиты. Ребята, зачем нам схема защиты? Ну вы серьезно, схему защиты сейчас? Вы мне хотели дать схему защиты? Мне? Аптечки! Мы сейчас всех будем возрождать просто как в попу стреляные. Ой, альфач, смотрите, альфач. Играть. И все? Господи, как это просто приручивать всех этих зверей. Боже, а можно я медведя так легко приручу? Все, мне достаточно один раз фьюкнуть и все. И они все мои мальчики. Я тебя сейчас приручу. Смотрите, как у меня все это мертв, но скоро вернетесь, так как каждый день нам дают хпшечки. Интересно, что за обновление? Почему я его встречаю вот так? Почему я встречаю обновление вот так? О боже, господи. Ребята, я не думаю, что все это так просто. Вон моя фасолька, вот мой мох, тофу и галька. Это все мои волчки, которых я приручила. Так, у меня нет... Блин, а я еще и голодная, ребят. Вы можете меня немножечко поделиться едой? Блин, я возражусь. Дропнутые айтемсы через 4 минуты. Господи, ребята, я жду этих айтемов. А больше всего я жду, когда нам покажут обновление, наконец-то. Смотрите, хотите фаерган, то есть огненный пистолет? Да, потому что... Ура, я вернулась.
Я пошла лутать обратно все свои айтемы. Нам выпали монеточки. Выпали монеточки, выпали монеточки. Так, ну где я была? Где я была? Конечно, приятно, конечно. Очень приятно работать с этими цветами. Так, идем весь мой лут забирать. Олень голоден сейчас. Ну ничего страшного. Потерпишь, милочка моя. Мы потерпели, не обосрались. Ты потерпишь, не обосрались. Я извиняюсь, ребят, это я уже... Берту, апдейт! Скоро этот апдейт, господи. О, какие-то синие озера. Ну ладно. Подождем, подождем, подождем. Смотрите, сколько с меня много выпало черти. Ого. Хранилище лесного... Ну, ладно. Давайте возьмем эти чертежи. Они мне, правда, вообще не нужны. Все, нам не о чем беспокоиться. И опа, господи, мамонтов! Мамонтов! Да вот так нас любят, да? Мамонтов нам суют. Куда ни попадя. Подайте. Мамонты. Мне жалко мамонтов. Дайте в жопу, скоро ты мне вообще не нужна. Мне вообще все есть. Ты мне вообще не нужна. Молния, можешь вдарить в мамонта? Админ X, да, нужен админский топор. Админский топор нам нужен. А, это прирученные, господи, а я их бью зачем-то. Боже, помоги. Админские топоры нам, пожалуйста, выдайте. Админские топоры выдайте, слышите меня? Админские топоры выдайте нам, а? О, санузел. Админ X, да-да-да, админ X. Слышите? Админ X, админ X. О, вот это вот я называю по-крупному хайпануть, так хайпануть. О, смотрите, ребята, как я могу. Оп! И все! И все, ребята, и все. В этом магазине вот это вот. Я его теперь могу ограбить за те монеты, что я получила. Ребята, по-моему, добавили какой-то новый биом. Ну, смотрите, какую гору волков я приручила с помощью админской флейты. Смотрите, какая красота, какая орава за мной бежит. Ура, ребята, побежали всех убивать. Мне с этим никакой медведь даже не страшен. Меня, смотрите, какая орава защищает. Я просто всех волков сейчас по карте буду брать и приручать. Смотрите, просто я беру, нажимаю, только играть я даже не играю. Кья. Смотрите, какая-то кья. Короче. О, играть. Ой! Блин. Вы чё, вы сейчас загубите мои... Загасили? Загасили, что ли? Ребята, меня убили. Я скоро вернусь, я вам обещаю. К моим красоточкам. Смотрите, обновление, значки и прогресс. Что-то новое появилось. Короче, ребята, оказывается, то, что на этом обновлении ничего особенного так и не было. Мы просто пережили и на халяву выжили все эти дни. Но на самом деле настоящее крутое обновление будет на следующей неделе, 25 июля. На этом обновлении я тоже буду присутствовать, и это будет маленький биом с пчелами. Я даже себе представить не могу, как выглядят эти пчелы, потому что в голове у меня пчелы из Майнкрафта. Поэтому будем смотреть, как будут выглядеть эти пчелы, будут ли они опасны, попытаются ли они что-то сделать. Ну и
посмотрим. Пока нету никакой информации об этом обновлении, ну, будем ждать. Я надеюсь, что вам понравилось это видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Также опять хочу напомнить, что у меня есть мой телеграм-канал. QR-кодик на него есть сверху, либо же переходите по названию «Вафелька в сети». Всем удачи, всем пока, всех люблю, обнимаю. Муа!